Хочу сказать большое спасибо всем, кто пожелал скорейшего выздоровления. Помогло. Добрые слова, комментарии. Очень было приятно. Всем большое спасибо. И ни хвоста, ни чешуи. Взаимно. Спасибо. Короче, сейчас Дмитрий Александрович покажет мастер-класс по заплыву. По заплыву, да. 15 секунд и лодка на воде. Итак, первый спуск 2016. Водички много. Правда, информация есть от ребят Днепропетровска. Если будешь смотреть, привет тебе большой. Вот они уже тоже открыли сезон. Пока у них там была печалька. Ну, есть надежда. В этом случае поймаем, не поймаем, главное выйдем. А там уже посмотрим, чего и как будет. Главное вода, жидкая вода. Все, можно на борт, Сергей Васильевич? Вперед! Карета подана! Садитесь, да? Да. Садитесь жрать! Самый миля. Итак, мы на воде. Потихоньку начинаем. Начнем с выхода, посмотрим, чего где есть, чего там мультики рисуют. Вот. Ну, вообще посмотрим, чего будет. Но уже хорошо, уже вода жидкая. Ходить не надо много с моими больными коленями. Горы? Ладно, покажу горы, как в Крыму. Да, и Анатольевич, ты сел на край, я наоборот сюда к центру тебя сдвинул. Ладно. Опытный образец. Кстати говоря, вот опытный образец, наша разработка. Вот, пока идет тестовое испытание, подгонка, загонка. Вот, в общем, не знаю, когда выйдет свет, но в принципе вот такая интересная блесенка. Да, до ума доведем и пойдет. Опытный образец. Есть у меня еще как бы идея, но не идея, а скажем так. Прикупил я ратлины. Вот такие вот. Хотел их использовать зимой. Я отдельно на них сниму видеообзорчик, да, если кому интересно. Потому как общался вот с многими ребятами. Даже по форельке ратлин облавливают вот другие виды этого самого, я имею в виду со льда ловить. В общем, единственное, что я лоханулся, конечно, последнюю рыбалочку, когда мы были на льду, я их просто забыл дома. Вот сегодня я их попробую в заброс. Вот, они достаточно тяжелые, посмотрим, как они будут работать. Или хотя бы, ну, чего и как с этими ратлинами. Здесь пришла мне палочка. Вот, от Мегабаса. Она не от Мегабаса пришла от Сережи с просьбой ее потестить. Называется она Blizzard. Вот, вот так вот она называется. Чуть-чуть ниже проверни. Вот так вот. Вот так, да. Вот так вот она называется. Такой у нее внешний вид. Палочка это 8,6, по-моему, в длине. Сейчас я вам точно скажу. Да не, 8. 8,6. Да. Так, а шумно. 10,5 до 32 грамм. 10-20 лб по леске. Экстра фаст строй. Значит, я уже так минут 5-10 половил ей. Скажу больше. Я уже успел лишиться одного ратлина. Коробочку. Вот, цепа. Одна коробочка только и осталась. Не, одна коробочка, такой классный ратлин. На первом забросе, зараза, 31,6 грамма. Все, нема. Ушел, гад. Цепа была глухая. Короче, по палочке. Легкая, очень легкая. Не знаю, потом как бы отдельно на нее обзорчик сделаю уже дома. Ну, более-менее адекватно там взвешу и так далее. Померяю длину, правда, неправда. Но скажу так, что вот бросал 30 с лишним грамм, он ее даже не нагружает. То есть на подрыве вообще даже не прогибается. То есть, не знаю, 23 грамма бросил. Ну, рядом с лодкой слышно. Чуть дальше, только по кончику вижу, что оно упало. Ну, там грунт другой. Там ну, грунт другой тоже, да, важно. Переедем, попробуем. Да, переедем, попробуем. Вот специально по просьбе Сережи тестю. Ну, вообще так немножко нравится, потому что моща тут чувствуется железная. Да. Вот. Он даже, я говорю, при подрыве даже не подрывает, не прогибается. Ну, а дальше посмотрим. В конце рыбалки выводы сделаем.
Вот Диме дам половить, он тоже в поисках мощной палки. Будешь пробовать, Димон? Ну, сейчас нет, попозже. Попозже, вот. В общем, короче, мегабас. Притом он недорогая модель, я не знаю точно, но посмотрим. Сейчас переедем на другую точку, посмотрим чего. Палок у нас тут полная лодка. А рыба ни хрена. Ну что, Сергей Васильевич скромничает, еще он, не у вечер. него уже 2 схода было. Вот. Притом он в отвес тут. Не полите хату. Все, Короче, какая запись? Я спалю немножко. Не покажу пока, потому что ну, все происходит тут в тестовом режиме, да? Хочешь насмешить Бога, расскажи, что ты задумал, да? Ничего не. Там его папик придумал новую игрушку. Новую, которой можно ловить в отвес. Это очень интересная модель. Пока мы еще ее показывать не будем, она идет обкатку. Но уже что-то было. Но уже что-то было, да. Уже 2 схода было, поэтому вещь рабочая. Ну, а тут, сколько мы тут на воде? Ну, час, да? Меньше часа. Что об этом говорить, ля-ля тополя делать. Короче, будем рыбачить, будем видеть. А сейчас меняем точечку. Поехали, Дим. Поехали. Вытягивай руку. Погодка классная. Мы вот тут между собой разговаривали за последние, наверное, месяца 4, но учитывая прошлый год, когда мы заканчивали рыболовный сезон на воде, учитывая, ну, скажем так, этот вот воскресенье, вот специально мы вышли, когда Сережа может, вот, такой погоды не было, ну, вот месяца 4 точно. То есть, ну, сами видите, какой штиль, тут вообще бомба. Пока крутимся в заливе, в этом заливе можно. Ну, планируем выйти на русло тоже покататься. Вот. Так что посмотрим. Там рыбачков на мосту много. Вон там люди стоят, можете посмотреть. То есть эхолот рыбку рисует, бель есть. С хищником пока, ну пока никак. Вот у Сергея было 2 поклевки и 2 схода. Он уже протянул там немножко, но сошло. Но во всяком случае, если эхолот рисует, уже есть надежда, что мы найдем и все-таки отловимся. То есть будет пойман первый судак жидкой воды. Настроение все равно уже хорошее. Мы опять вместе. Вот, прекрасная погода, Днепр, лодка. Димон конячек погоняет своих, да, Дим? Да, 40 лошадей да, прогоняет, а то застоялись за зиму. Вот. Ну, надеюсь, все увидите, рыбалка будет хорошая. Выходим с залива, сейчас пойдем уже по руслу погоняем. Прошвырнемся по точкам, по зимним, посмотрим, чего получится. Катаемся пока бессмысленно, поклевочек не было. Вот. Белый рисует много. Бывает даже попадает, ну как бы, ну не багриш, а просто луска. Луска очень мелкая, то есть мелкая рыбка. Не знаю, после того, как оторвал предыдущий ратлин, жалко, но решил поставить вот такой ратлин под названием Лорд. 25 чем-то грамм, не помню. В общем, пробую. Все ловим на разное. И на резину, и на железо. И вот я ратлины пробую. Пока поклевок нет. Кого? На денежку. На денежку. Сергей Васильевич осталось на денежку половить. Вот. Не, ну точки проверяем. Рыбу рисует. Поклевок нет. То ли он пассивный, то ли хрен его знает, чего он там молчит. Но во всяком случае, пока по катушке. Катаемся. Вышли на русло, уже ветерочек тут немножко есть такой, ну 1, может быть 1,5 метра. Вот. Кстати говоря, лодки стали появляться. Мы одни были на воде, сейчас вот 3 или 4 экипажа видели. Вот, люди даже на резинке вышли. Так что такие дела. Есть у нас информация. Должен был Адольфич выйти со Славиком. Может попозже свяжемся, но пока мы их не встречали. Вот, похожая лодка прошла, но не знаю. Посмотрим, чего увидим. Так а мы открывали прошлый год, помнишь? Ага. Покажи. И опять была тиога.
Да, это уже по открытой воде первой. Слышишь, поскольку первый... Поцелуй. Ага, Вообще. не буду целовать. А сколько время, кто скажет? Да не Да знаю. где-то около 11. Короче, часа 4 мы полоскаем. Вот это Димка первого поймал. Димон, мы Так, тебя искренне это самое Пиявочка, наверное. поздравляем. А ну. Пиявочки. Если пиявка. И если что, будешь давать нам сфотографировать. Обязательно. Да, по очереди. Ага. Бля, Так, забор. все ставим ТО. Говно цвет, да? Да нет, Кто за что? Говно сирень. оброчки. Понятно. Обрыбились. Продолжаем по точкам бегать. Пока никаких поклевок, только мультики рисуют у нас. Вот. Пытаюсь ловить на все подряд. Даже вот будет у меня отдельное видео. Вот появились у меня такие мандулы. Вот. Пытаюсь, ну как бы двумя палочками немножко ловлю, пробую. Не ловлю, я пытаюсь. Не обризом. Вот. Более мелкие веса, более тяжелые веса пробую мегабасом. Пока никаких этих самых. Пытаемся искать даже на 30 с лишним метров. Вот. Рыба есть, рыбу рисуют, а вот чего там, не знаю, вообще, как бы. Вот была одна поклевка у Димки и все. Больше у нас, ну, у Сереги 2 схода. У меня, во всяком случае, уверенно и внятно сказать, что была поклевка, я не могу. Пока катаемся. Вот. Не одни мы, вон там люди, лодки есть. Вот, пробуем. Что из этого получится, не знаю. Ну, вода и то уже хорошо. И солнышко вышло, но ветерок поднялся неизвестно откуда, никто его не обещал. Вот зашли в заливчик, чтобы спрятаться от ветра и перекусить. Вот, сейчас, наверное, перекусим и попробуем еще где-нибудь погонять, потому что как печально. Поднять не можем, поклевок нет. Да, вы не про моторный отсек тут думаете. Думаете, как рыбу поймать. Да. Перекусили. Сил набыли, теперь поспать бы, да? Теперь можно Да, и уже домой. так хорошо, тепленько. Вот сидим, смотрим, 4-е место пустое у нас тут. Да, Да, здесь бы мог быть Вася. Здесь, да, могла бы ваша реклама. Василек, Вася не приехал. короче говоря, Сергей Васильевич тут даже идею такую, говорит, я поеду Васю на вокзал встречать, напишу такой плакат, как вот в аэропорту эти Welcome Нет, to... Не, Агап ТВ. водители этих ТВ. лимузинов. Агап ТВ. Кого встречают, да? Агап ТВ. Короче, Васек, если бы ты приехал, может бы оно веселее. по-другому пошло. Да. Потому что мультики рисует. Вот. И вроде становимся прямо на эти мультики. Мы, наверное, выросли уже с тех мультиков. Да, пора уже на взрослое кино переходить. Сидим, балдеем, да. Первый выезд, кстати, в этом году Да. по жидкой воде. Чайку Всё попили, замечательно. бутербродики покушали. И рыбку увидели. Жизнь наладилась. Спрятались в тихий закуточек, сидим, балдеем. Да. Сидим, балдеем, да. В заливчик нырнули. Вот. Ну ничего, сейчас Сергей Васильевич чайку попьет. Вот. И поедем мы, наверное, на русло точки искать, да, Сереж? Что оно к чему? Не, если не смотри, вроде как притихло, да? Ну да, немножко утих ветерок. А вот Да, там да, Короче, едем сейчас, надыбали Адольфыча со Славиком. Вот. Они там тоже сегодня на воде вышли, не знаю, первый раз, не первый. Сейчас подъедем к ним, вот, посмотрим, что у них. Ну и так понятно, что у всех печально. Вот тут тоже ребята на прогрессе подъезжали, поздоровались, побеседовали, что у вас, что у нас. Короче, все мотаются. Походу у нас вот это один судачок, которого Дима поймал, это еще как бы неплохой улов. Вот, так что сейчас мотанемся к Адольфычу, узнаем, что у них там. Вот нашли, белый пара. Вот. Вы где стоите еще? Беленький, тоненький, но лед. А, ля, он плавает вообще корочкой. Нет. Ищем Адольфыча, что-то никак найти его не можем. Лед, и это в июне месяце. Ну такое здесь хреновое лето.
Наверное, они за колокольчиком поехали. Наверное, да. Нашли мы Адольфыча. Если бы не мобильная связь, то бы не нашли друг друга. Сейчас узнаем, их трое. какой первый выход на воду и так далее. Здравствуйте, уважаемые. Здорово. А что вы И там вам не делаете? хворать. Это из говна. Вы там построение делали. Адольфыч, как жизнь молодая? Народа, который сетки ставит. А, вы там влезли в сетку. Да, и он там снимает. А, он тоже на лодке. Ну, у вас тоже снасти правильные. Влезли в правильные снасти. Ну рассказывайте, господа. У нас есть улов на грушку. Это хорошо. Есть улов на грушку. Карась? Нет, лещ. Лещ? Лещ. Огромный. Огромный показывает. Анатолич, Привет, Жека. Ну рассказывайте. Показывай. Адольфыч, что ты там вяжешь? а он влип. Влип очкарик. Мы встряли в сеть, и местным браконьерам, вернее, ребята предъявляли ему условия. Он вам рыбу дал. Нет, он сказал, приезжайте завтра. Я сниму сетку. Да, я с вами Нет, рассчитаюсь сетку за мы заставили его потерянную снять. грушу. Понятно. Да, вот. А лещ у нас один есть, да. Мы Так будем покажи, показывать. Славик. Верховодочный. Нет, ну есть один Судя улов. по ведру. Судя по виду, что Тиматик, лещ не крупный. Сережка, Нет. приветствую, приветствую. Вот огромный. Красивый папу. Как вот в рыбалке. Вот такое. Вот такой Не вот маленький. Не маленький лещ. Ну это уже лещ. Никогда не рыбачил профессионал. Нет, это стыдно, это стыдно. Нет, ну на Ну, а камеру кому нужно щас легко? показать. Да, это стыдно. Если стыдят Нет. камеры, то нужно Если показывать. Если судак Это не лещ, клюет, Славик, ловим это лещ. леща. Бросаем его за борт. Ребята, встретимся на этой самой. Давай, Давай, сигарету пока. Сейчас выйдем на русло, пробьем последнюю точку. Получится, получится, не получится, с нормальным настроением поедем домой. Пообщались. В общем, все хорошо. Уже не будет доброго. Сергей Васильевич меня подкалывает. Короче говоря, случилось непредвиденное. Я когда начало снимал, то есть камеру взял в руки, а сумочку оставил в машине. И так с этой камерой и в лодку и залез. Получилось так, что сел аккумулятор, а запасной у меня в машине. Поэтому извините, вот мы приехали к Диме ставить наш корабль. Вот. Вкратце в двух словах. Часа, наверное, в 3. Ну вот как вы видели, вот, у ребят появилась информация, что нашли карася. Вот. И мы поехали проверить. Действительно, карася нашли. Вот Сергей Васильевич даже сазанчика влупил. Сейчас мы все это вам покажем. То есть оторвались по полной. Если небольшие потери, то есть я оторвал ратлин, там, ну, разные приманки, но это мелочи. То есть сезон открыли великолепно. Причем так, как закрывали. То есть карасем, правда, тогда у нас не было сазанчика. В этот раз у нас судак, сазан, тарань. В общем, сейчас все покажем. Жалко, что Василька с нами не было. Вася увидел бы обалденную рыбалку. Что такое карась на грушку, ты бы увидел воочию. Вот. В общем, короче говоря, прошу прощения за такие технические сбои. Вот. Ну, сейчас покажем, чего и как надубасили. Сергей Васильевич улов наш показывает. За последние, я не знаю, часа в 3, наверное, у нас началось, да, Сереж? В общем, часиков 3, карасики гарные такие. Карапейка. Да, ну все, господи, полчаса назад оно еще было тут. Так судак живой. Судак живой, все живое. Так судак утром спойно. Ну, судак утром, да, Ну, а карася так как-то. надубасили. Я пойду машину охранять. В общем, короче говоря, тут я не знаю, 4 сколько карасика. кил, Ну смотри Я сам. но удовольствие мы получили. Отдохнули, руки болят. Отдохнули, руки болят.
Все хорошо. Вася, в следующий раз приедешь, если карася найдем, Да, Вася. Найдем. узнаешь, что такое карась нагрузку. Вот. Жалко, конечно, что батарея села. Но с другой стороны, зато я как бы по спокойной Спокойно, совестью да, ловил. А то меня и так все время подкалывают, что я на работе. Вот. Но тем не менее, скажем так. Открытие сезона прошло так же, как и закрытие с карасем. Я считаю, очень успешно. Настроение хорошее. Боевое. Боевой он, как Сергей Васильевич говорит. Так что все хорошо. Тем крючком, что это нагрузка. Всем пока. До новых встреч.